Hervé Villard. А вот танцуем танцуем для весны. Скажи, танцуем для веселовой. Репет. Et il faut sourire, hein. Tu peux mettre ailleurs parce que quand tu ne souris pas, c'est pas bon. En italien. Moi, pendant qu'on danse, je parle encore d'elle. Ah bon? Oui, s'il te plaît. Elle va être calmée. Tu penses? Elle va avoir du mal. Elle va avoir beaucoup de mal. Ça va rester en travers là. Я говорю, что я на весне сейчас очень грустно. Не, ну правда, вот стоит мне в милицию написать. C'est vrai que je dois écrire à la milice sur les affaires de la drogue, n'est-ce pas? Bien sûr. Non. Je l'ai écouté tout à l'heure. Ah non, bon. À la maison. Ah non. Bah, j'ai écouté. Non, c'est pas à la maison. C'est pas à la maison. Je reviens de. Je reviens de où? D'une soirée piquante. D'une soirée gay. Gay? Non. Ah bon? Joyeuse. Ah, c'est pas son genre. Je vais pas faire ça. D'accord. Ну давай, слушай, поздравь весну. Ди бонане весна, чтобы она больше не наркоманила. Ди бонане, cette femme-là, tu dis старуха с Новым годом. Старуха, смотри, правильно, иди, старуха. Старум. Но, Старуха. Старуха. Есть. Старуха. С Новым годом, старуха! Да! Ну, весна, старуха! Слушай... Как его... Его зовут как? Кого? Весна такая. А, нет, весна, да. Ну, ее зовут Настасья Веселова. Настасья. Да, ну она, может быть, закончится... Может быть, этот год у нее закончится в тюрьме, благодаря нам. Да, правда, с тобой? Ой. Фильме УСИ, окей? Слушай, я забыла сказать самое главное объявление. Всем людям, кто хочет увидеть доказательства того, что Весна бывшая наркоманка, что она производила наркотики, продавала их, как она это делала, что у нее диагноз у мужа Аспергер, у ребенка тоже. Пишите мне на e-mail, очень простой mail. Ленинград, слово Ленинград латинскими буквами, с двумя буквами А. Арабаза, собачка, Яндекс.ру. И я всем это все вышлю. Это у меня большие досье на это есть. Вот. А что я хотела это еще сказать, это то, что, представляешь, Регис, представляешь, она изменяет своему мужу, бедному Аспергеру. Все это пишут на форуме. То есть она вот, она на машине ездит, понимаешь, и написала, что с ним, почему она платит мужчинам. Дети, а vu comment elle aide, tu imagines, elle trompe son mari qui est pas normal, qui est Asperger. Tu sais, qui est ce genre d'autiste. Attends, tu m'expliques, elle trompe son mari? Oui. Et il est aveugle, le gars, ou quoi? Non, lui, потому что он-то артист, он не понимает. Elle paye aux hommes. Она платит мужчинам-то, потому что, видимо, ее Аспергер-то этот не удовлетворяет. Вот. И она написала на форуме, что она у какой-то бабушки там комнату сняла. Вот. Ну и она платит мужчинам, и еще и хвастается, не знаю, вот иметь больного мужа, и вот что ты про это думаешь, Рыжис? Представляешь? Это ужасно, конечно. Ты представляешь, вот так вот еще изменять ему? И хвастаться на форуме этим. Это второй муж. Она наркоманствовала с первым, как я поняла из истории. Ну там очень, история у нее очень, очень сложная. Вот. И, в общем, я все, кто, может быть, там не верят мне или хотят какие-то доказательства, подтверждения этой истории, пишите мне на этот имейл,
который я вам сказала. Вот. И я вам всем вышлю абсолютно все скриншоты за многие годы, огромные досье на нее. А также это вышлю, как я говорила, в опеку района их, в милицию. Ну и так дальше. Подожди, в психонаркологический диспансер она не имеет права даже там стоять. Она там схитрила и не встала на учет после переезда. Вот. Ну и в школу ребенка. А у вас нет такие общества защиты ребенка? Да, ну вот опека. Когда я говорю опека, это и есть общество защиты ребенка. Tu sais, parce que je vais écrire tout ça. Но я вижу, так как она пишет, она ненавидит ребенка, детей. Детей? Ну как она о нашем ребенке пишет? Да. Это надо сигнализировать такое, это невозможно. Это такая невозможно. женщина, она не имеет права Знаешь иметь что? А вы знаете ребенка. что? Вот мы говорили сейчас Дидье, вот мне он сказал сейчас такое, что ну я-то скриншоты сделала все эти, вот. Ну, раз дело идет уже об уголовном деле о наркотиках, даже если сайт ЕВРУ там возьмет и решит это убрать, то он будет тоже ответственен за то, что он за укрывательство преступных действий. Хотя дальности как это называется по-русски, дальности действия преступления по наркотикам не имеют. А je dis que si le site Evarou décide de vite parce que s'ils sont ses copains d'enlever, de retirer tout ce qui est écrit, moi je vais tous les screenshots de toutes les pages que j'ai écrites. Et donc c'est le site qui sera aussi mis en cause le fait qu'il couvre une affaire de drogue. Hein? А вы? Oui. А покажи шампанское. Вот не веришь, что шампанское здесь пьем. Мы во Франции его производят. Да, они не верят, понимаешь, и делают вид, что не верят. Шампанское. Вот, шампанское, конечно, вот. у нас есть. Вот, слушай, ну, в общем, Дидье, скажи мне, вот, там есть такая женщина Мизерикорди, она понимает по-французски. Врет всем, что я говорю плохо по-французски. Я une femme, Miséricordия, tu sais, elle ment à tout le monde que je parle mal français. Tu peux lui dire que c'est pas vrai. Bah c'est fou. Elle parle très bien français. Ah oui, et tu peux dire quelque chose d'autre à Miséricordia parce qu'elle parle français, parce que c'est une salope aussi, quoi. Donc elle parle français. Elle parle français, seulement tout ce que tu dis, tu peux lui dire. Comment tout? Mais c'est elle qu'on a parlé l'année dernière, Miséricordia, celle qui a lâché dans l'avion, tu vois. Et bah, Oh là là. Oui, elle parle français, alors. J'espère qu'elle s'est nettoyée depuis. Eh bah, demande, Hein? je sais pas. Tu t'es nettoyé depuis quand même. Faut quand même pas déconner. Oh là là. Non, c'est grave. Hein. Фильмы aussi, окей? Слушай, я забыла сказать самое главное объявление. Всем людям, кто хочет увидеть доказательства того, что Весна бывшая наркоманка, что она производила наркотики, продавала их, как она это делала, что у нее диагноз у мужа Аспергер, у ребенка тоже. Пишите мне на e-mail, очень простой mail. Ленинград, слово Ленинград латинскими буквами, с двумя буквами А. Арабаза, собачка, Яндекс.ру. И я всем это все вышлю. Это у меня большие досье на это есть. Вот. А что я хотела это еще сказать? Это то, что, представляешь, Регис, представляешь, она изменяет своему мужу, бедному Аспергеру. Все это пишет на форуме. То есть она вот, она на машине ездит, понимаешь, и написала, что с ним, почему она платит мужчинам. Дидье, tu as vu comment elle t'aide? Tu imagines, elle trompe son mari qui est pas normal, qui est Asperger. Tu sais, qui est ce genre d'autiste. Attends, tu m'expliques, elle trompe son mari? Oui. Et il est aveugle, le gars, ou quoi? Non, lui, потому что он-то артист, он не понимает. Elle paye aux hommes, она платит мужчинам-то, потому что, видимо, ее Аспергер-то этот не удовлетворяет, вот. И она написала на форуме, что она у какой-то бабушки там комнату сняла. Вот. Ну и она платит мужчинам, и еще и хвастается, не знаю, вот иметь больного мужа, и вот что ты про это думаешь, Рыжис? Это ужасно, конечно. Ты представляешь, вот так вот еще изменять ему? И хвастаться на форуме этим. Это второй муж. Она наркоманствовала с первым, как я поняла из истории. Ну там очень, история у нее очень,
очень Понятно, сложная. понятно. Вот. И, в общем, ну, я все, кто, может быть, там не верят мне или хотят какие-то доказательства, подтверждения этой истории, пишите мне на этот имейл, который я вам сказала, вот, и я вам всем вышлю абсолютно все скриншоты за многие годы, огромные досье на нее. А также это вышлю, как я говорила, в опеку района их, в милицию. Ну и так дальше. А? Подожди, в психонаркологический диспансер она не имеет права даже там стоять. Она там схитрила и не встала на учет после переезда. Вот. Ну и в школу ребенка. А у вас нет такие общества защиты ребенка? Да, ну вот опека. Когда я говорю опека, это и есть общество защиты ребенка. Tu sais, parce que je vais écrire tout ça. Но я вижу, так как она пишет, она ненавидит ребенка, детей. Ну как она о нашем ребенке пишет? Да. Это надо сигнализировать такое, это невозможно. Это такая женщина, она не имеет права иметь ребенка. Вот мы говорили сейчас Дидье, вот он сказал сейчас такое, что вот, ну я-то скриншоты сделала все эти, вот. Ну, раз дело идет уже об уголовном деле о наркотиках, даже если сайт ЕВРУ там возьмет и решит это убрать, то он будет тоже ответственен за то, что он за укрывательство преступных действий. Хотя дальности, как это называется по-русски, дальности действия преступления по наркотикам не имеют. А je dis que si le site Evarou décide de vite, parce que s'ils sont ses copains d'enlever, de retirer tout ce qui est écrit, moi je vais tous les screenshots de toutes les pages que j'ai écrites. Et donc, c'est le site qui sera aussi mis en cause le fait qu'il couvre une affaire de drogue. Hein? А вы? Oui. А покажи шампанское. Вот не веришь, что шампанское здесь пьем. Да, мы во Франции его производят. Да, они не верят, понимаешь, и делают вид, что не верят. Шампанское. Вот, шампанское, конечно, у нас есть. Вот, слушай, ну, в общем, Дидье, скажи мне, вот, там есть такая женщина Мизерикордия, она понимает по-французски. Врет всем, что я говорю плохо по-французски. Я une femme, Miséricordия, tu sais, elle ment à tout le monde que je parle mal français. Tu peux lui dire que c'est pas vrai. Ben, c'est fou. Elle parle très bien français. Ah oui, et tu peux dire quelque chose d'autre à Miséricordia parce qu'elle parle français, parce que c'est une salope aussi, quoi. Donc elle parle français. Elle parle français, comment tout ce que tu dis, tu peux lui dire. Comment tout? Mais c'est elle qu'on a parlé l'année dernière, Miséricordia, celle qui a lâché dans l'avion, tu vois. Et bah, oh là là. Oui, elle parle français. J'espère qu'elle s'est nettoyée depuis. Bah, demande, je sais pas. Hein. Tu t'es nettoyée depuis quand même. Faut quand même pas déconner. Oh là là. Non, c'est grave. Hein.